Всем привет! Ну вот сейчас я попробую полазить по меню чуть-чуть, но там как бы лимит видеообщения, потому, скорее всего, я сделаю несколько видиков, если зайдет это видео. Если будет много лайков этому видео, то я продолжу еще видеообщение когда-нибудь по меню лазить и посмотрим следующие настройки. Так что прожимаем лайк, если будет интересно, и смотрим. Я буду общаться, задавать вопрос искусственному интеллекту и буду лазить по всем меню. И что он знает про какое меню, он будет рассказывать. Так что всем приятного просмотра. Наливайте чайку, видео будет довольно длинным. Так, это камин ЗВ-14 центрометалловский. Понял тебя. Судя по дисплею, у тебя сейчас отображается текущая температура и режим работы. Хочешь что-то конкретное настроить или есть вопросы по управлению? Давай полазим сейчас по настроечному меню, ты попереводишь и расскажешь, что обозначает, какая настройка. Ну, это я все буду записывать на ролик и для канала YouTube. Так что поприветствуй всех, сейчас начнем. Привет всем зрителям! Давайте разберемся с настройками камина. Я буду помогать объяснять, что означает каждая настройка и как лучше их использовать. Поехали! Ну, супер будет. Так, ввожу Вижу, пароль. ты сейчас... Да, это пункт, где можно выбрать тип топлива. У тебя сейчас выбран пелеты. Этот параметр важен для корректной работы камина, чтобы он знал, как именно регулировать подачу и сгорание. Так, я захожу в него. И тут есть Отлично. вот такая настройка. Эта настройка отвечает за выбор типа загружаемого топлива. Если у тебя пелетный камин, оставляй пелет. Если планируешь использовать другой вид топлива, здесь можно переключить. Но для большинства пользователей пелет – оптимальный вариант. А вот верхнее обозначение, видишь, меняется 0, 0 и 0, 1. Вот можно 0, 2, 3. Лот, пеллет. Да, этот параметр может задавать уровень загрузки пелет. Обычно это регулирует скорость подачи топлива в зависимости от необходимой интенсивности горения. Чем выше значение, тем больше топлива подается и тем интенсивнее горение. Для начала можно оставить средний уровень и потом подстроить под свои условия. Хорошо, давай следующее меню. Что обозначает это меню? Это меню отвечает за тип дымохода или вентиляции. Здесь можно выбрать, как именно камин взаимодействует с дымоходом. Правильный выбор этого параметра обеспечивает корректную тягу и эффективное удаление дымовых газов. Обычно в инструкции к камину указывается, какой тип подходит для твоей установки. Хорошо, тут захожу. И вот что это меняет? Эта настройка регулирует интенсивность работы дымососа или вентилятора, который отвечает за вытяжку. Чем выше значение, тем сильнее тяга. Это может быть полезно, если у тебя высокий дымоход или требуется усиленная вентиляция. Можно настроить под свои условия, чтобы обеспечить оптимальную работу камина. Ну и все, тут нету. Идем на следующее. Что это меняет? Это меню «Схема гидравлик». Оно связано с гидравлической конфигурацией системы, например, с настройками циркуляционного насоса или режимами работы контура отопления. Здесь можно задать параметры, которые влияют на циркуляцию теплоносителя. Если у тебя подключен гидроконтур, это меню позволит оптимизировать работу системы отопления и распределения тепла. Я захожу в него, и тут тоже только вот это обозначение меняется. Да, здесь, как и в предыдущих настройках, можно выбрать схему работы. Разные значения могут соответствовать разным конфигурациям гидравлической системы. Например, включение или выключение насоса при определенной температуре. Это помогает настроить работу системы под конкретные условия отопления, чтобы обеспечить наилучшую эффективность. А это что обозначает? Это пункт банк дата. Он обычно связан с сохранением и отображением данных о работе камина.
Здесь могут храниться различные параметры, лог-файлы или настройки, которые помогают анализировать и оптимизировать работу. Это как своего рода память устройства, где фиксируются важные данные. Это может быть полезно для диагностики и обслуживания. Я захожу внутрь, и тут просит код. Ты не знаешь, какой код? Обычно такие меню защищены кодом для предотвращения случайных или несанкционированных изменений. Код доступа часто указан в инструкции к камину или предоставляется сервисными специалистами. Если у тебя нет кода, лучше обратиться к инструкции или к производителю, чтобы получить правильный доступ. Нету кода. Понятно. Без кода доступ к этим настройкам будет ограничен. Возможно, стоит обратиться к инструкции или связаться с сервисным центром, чтобы получить нужный код. А пока можно вернуться к другим настройкам, которые доступны без кода. Хорошо, что это меняет? Это раздел Settings General «Общие настройки». Здесь можно настроить основные параметры, такие как время, язык интерфейса, единицы измерения и другие базовые опции. Это полезно для настройки камина под свои предпочтения и для комфортного использования. Тут можно задать, например, температуру отображения, формат времени и другие общие настройки, чтобы все было удобно. Хорошо, захожу в него, и тут первое, что тут меняем? Здесь можно настроить поведение при перезапуске или остановке камина. Например, параметр Hold Restart определяет, как камин будет реагировать при выключении или перезапуске, остановиться полностью или автоматически перезапуститься. Это удобно для автоматизации работы и может быть полезно, если нужно, чтобы камин автоматически перезапускался после отключения. Хорошо, следующая настройка у нас такая. Что тут меняем? Эта настройка ESP-Min Spento обычно регулирует минимальную скорость вентилятора или параметры продувки при затухании. Это помогает контролировать процесс охлаждения или минимальную вентиляцию, чтобы поддерживать безопасную и стабильную работу камина. Правильная настройка этого параметра обеспечивает оптимальную работу вентилятора на минимальных оборотах или при остановке горения. Ой, так, стоп, полетели чуть-чуть. Возвращаю. Так, теперь смотрим. Я тут меняю. Меняется только вот 10 и 11. Есть догадки, почему? Что тут меняется? Скорее всего, это проценты или условные единицы, задающие минимальную скорость вентилятора при затухании. По сути, это уровень минимальной мощности вентиляции, которая будет поддерживаться в режиме Spento. Чем выше значение, тем больше обороты вентилятора даже в минимальном режиме. Это полезно для тонкой настройки работы камина и поддержания стабильного уровня вентиляции. Хорошо, переходим на следующее. Здесь у нас Preload Lights. Эта настройка обычно задает время предварительной загрузки или предварительного розжига. Например, сколько секунд или минут камин будет предварительно нагревать или загружать пеллеты перед тем, как начать основной цикл горения. Это важно для правильного запуска и стабильной работы, чтобы обеспечить ровный и надежный старт камина. 60 это, скорее всего, секунды? Да, скорее всего, это действительно секунды. То есть 60 секунд – это 1 минута предварительной загрузки или нагрева перед началом основного цикла. Это стандартное время, чтобы пеллеты успели податься и разгореться, обеспечивая плавный и стабильный запуск камина. Хорошо, переходим на следующее меню. Это Waiting Fire – настройка времени, в течение которого камин будет ждать появления огня после начала розжига. Если за это время огонь не появится, камин может перейти в режим ошибки или остановиться. Это важно для безопасности, чтобы не было лишнего потока топлива без горения. Обычно это время можно подстроить под конкретные условия и тип топлива. Отлично, переходим на следующее.
Следующая настройка X-Host Speed Preload. Она определяет скорость вентилятора или дымососа во время предварительной загрузки или розжига. Чем выше значение, тем интенсивнее будет вытяжка на этапе подготовки к розжигу. Это помогает быстрее и эффективнее разжечь топливо, обеспечивая нужную тягу и циркуляцию воздуха в момент запуска. Окей, следующее. Следующая настройка Different Off Auto. Она задает разницу температур для автоматического отключения. Например, когда комната достигает заданной температуры и разница между текущей и целевой температурой становится меньше этого значения, камин автоматически отключается. Это помогает поддерживать комфортную температуру и экономить топливо, не перегревая помещение. Следующее меню. Это Delay Off Auto. Здесь задается задержка времени перед автоматическим отключением. То есть, когда камин достигает нужной температуры, он не сразу выключается, а ждет заданное время, прежде чем отключиться. Это помогает избежать частых включений и выключений и делает работу более плавной и экономичной. Следующее. Change Output позволяет корректировать выходную мощность камина. Эта настройка задает, как быстро или медленно камин будет изменять свою мощность при переходе между режимами. Это полезно для более плавного регулирования температуры и повышения эффективности работы, чтобы избежать резких скачков в нагреве или охлаждении. Следующее меню. Auto Blackout – это настройка, связанная с восстановлением работы после отключения электричества. Когда она включена, камин может автоматически продолжить работу с теми же настройками после сбоя питания. Это удобно, если часто бывают кратковременные отключения электричества, чтобы не приходилось заново настраивать камин и запускать его вручную. Следующее меню. Frozen Keyboard – это функция блокировки клавиатуры. Если ее активировать, кнопки управления будут заблокированы, чтобы случайно не изменить настройки. Это полезно, если, например, в доме есть дети или чтобы защитить настройки от случайного нажатия. При необходимости разблокировку можно выполнить с помощью определенной комбинации клавиш. Следующее меню. Это параметр Blackout, который определяет время задержки или поведение камина после отключения питания. Здесь можно настроить, как долго камин будет ждать или что он будет делать после восстановления электропитания. Это помогает обеспечить безопасный и надежный перезапуск, особенно если отключения электричества случаются часто. Следующее меню. Teams Service устанавливает интервал времени для сервисного обслуживания. Например, можно задать, через сколько часов работы камин напомнит, что пора провести техническое обслуживание. Это помогает поддерживать камин в хорошем состоянии и вовремя проводить профилактические работы, чтобы избежать неожиданных поломок и поддерживать эффективную работу. Следующее меню. Модус Standby – это режим ожидания. Он позволяет камину переходить в режим пониженной активности, когда заданная температура достигнута. Камин не полностью отключается, а остается в режиме готовности, чтобы при необходимости быстро возобновить работу. Это экономит энергию и поддерживает комфортную температуру, не требуя полного выключения. Следующее меню. Time on Compart определяет время работы или ожидания для конкретного компонента. Это может быть, например, время работы шнека, вентилятора или другого узла в определенных режимах. Настройка позволяет точно регулировать продолжительность работы этих компонентов для оптимальной производительности и экономии топлива. Это меню. Пауза Компорт задает интервалы пауз между циклами работы определенных компонентов, например, шнека.
Это позволяет регулировать частоту подачи топлива или других процессов, чтобы обеспечить более равномерное и эффективное горение. Это особенно полезно для тонкой настройки работы камина под конкретные условия эксплуатации. Следующее меню. Time on Pulitore задает время работы очистителя или другого компонента, связанного с очисткой. Это определяет, как долго будет работать система очистки, например, для удаления золы или нагара. Регулировка этого параметра помогает поддерживать частоту и эффективность работы камина, особенно при длительной эксплуатации. Следующее меню. Пауза Пулиторе определяет паузу между циклами работы очистителя, то есть сколько времени будет перерыв между включениями системы очистки. Это помогает настроить оптимальный режим очистки, чтобы не перегружать систему и поддерживать ее эффективность. Такие интервалы важны для автоматизации процесса и продления срока службы камина. Ну, сегодня закончилось видеообщение, лимит начался. Так что всем пока. Спасибо за просмотр. Надеюсь, было полезно. Потом попробуем снять завтра, допустим, продолжение. Так что всем скажи пока моим зрителям. Всем пока! Спасибо, что смотрели. Надеюсь, было полезно. До следующего раза, когда продолжим разбираться в настройках. Оставайтесь на связи и до встречи!